Алеша успокоился. Перед тем, как уснуть, он думал о том... Впрочем, не буду точно утверждать, о чем он думал. Мы часто думаем в таких случаях, стоит только захотеть, и можно все исправить. У нас, у котов, в этом случае возникают сомнения. Может быть, поэтому мы никогда не торопимся давать какие бы то ни было обещания.